Відверто. Я Катерина Кові, а поруч зі мною сьогодні футболіст, гравець Черкаського Дніпра Руслан Качур. Привіт. Привіт. Тож, Руслан, як думаєте, що робить гравця хорошим гравцем? Хорошим гравцем. Хорошим гравцем іграком те, що він мало ошибається на полі. Все робить так, як говорять тренера, виповняють установку. Це важко. Я думаю, що для хорошого гравця. Это не тяжело. Ну а вы себя уважаете хорошим игроком? Я пытаюсь таким быть всю жизнь и стремлюсь к этому, но, к сожалению, все люди ошибаются на поле, так же, как и футболисты. От этого никто не застрахован, так что стараюсь меньше ошибаться и быть хорошим футболистом. Ну то, кто хорошим назвать себя может, так просто стукнуть по столу думаю. и сказать, я, я думаю, хороший игрок? Я хороший игрок. Що дає право, як ви думаєте, називати себе хорошим гравцем. Будь постійно на виду, виходити на поле, приносити пользу команді, забивати голи, так як я нападаючий. Но не всегда забитий гол. Получается, е, забивать голи. Но к этому каждый футболист стремиться и сделать пользу для команды. Можно дати голевую передачу, либо отобрать мяч, і з этой атаки начнется гол. Це все, що треба, це А Я ж так розумію, ви встигли пограти і тут по всій Україні, і в Азербайджані, і в Узбекистані, так правда? Так. Да. Що з того Но... досвіду можете пригадати? Ну, досвід. Це все досвід, якщо... Если... Человек играет в другом, в другой стране, в высшей лиге, премьер-лиге, то каждая игра дает, как вы говорите, досвет для любого футболиста. Поэтому я свое почерпнул, увидел уровень команд, много известных футболистов, с которыми я играл. И это все как бы мне в копилочку. Футбол там не вид футбола тут тешнему. Выдрезняется якось? Ну, отличается, наверное, уровнем команд, которые участвуют там в Еврокубках. В каждой стране есть 5-6 команд, наверное, которые показывают очень приличный футбол. Поэтому разницы большой такой нету если, конечно, сравнивать там, с «Динамо», с «Шахтером» и в тех странах, где я играл, то их уровня ну, как бы команд там нет. Хотя сейчас уже, тогда, когда я играл, сейчас возможно. Ну, вы тому и повернулись сюда, в Черкассе, потому что не нашли там достойных? Ну, я вернулся, у меня как бы причина это, потому что меня пригласили домой. Я здесь ну, состоялся как футболист, начинал свою карьеру. Плюс у меня здесь семья, двое детей, поэтому разъезжать по другим странам уже как бы для меня не было смысла. Хотелось уделить больше внимания детям, которые у меня растут. К сожалению, я 8 лет разъезжал и мало уделял внимания старшему сыну, потому что я был в разъездах постоянно. А вот сейчас решил остановиться и Уделить больше времени семье. Ну, как семья на это пала. Ну, очень хорошо. Все рады, довольны, сыновья. Каждый день меня встречает папа с тренировки. Это приятно, когда семья рядом. Вы их с собой на не, не хотите из них выховать таких самых классных футболистов? У меня старший сын занимается футболом в школе Олимпийского резерва. Делает первые шаги. Так что я надеюсь, что если каждый день, что он захочет, Я придовжу Максиму в цьому селі, щоб він став ще лучше, звісний, ніж я. Мені було б бы це дуже приємно. Можете пояснити, чому футбол для вас це серйозно? Тому що зі сторони багато кому здається, що це просто мужчини бігають і котять туди-сюди м'яч. К сожалению, это понятие для тех людей, которые не увлекаются, не знают футбол. А для человека, который там, с детства любит футбол, начиная со двора, с детского футбола, с такого дворового, и дорастает до уровня профессионала, это интересно всегда, и это смысл жизни. Потому что это любовь к футболу. Да, это ты любишь. Ты делаешь, когда ты делаешь, ну, как бы, делаешь то, что ты любишь, это же всегда приятно. Что на В вашей профессии, как думаете? Да, каждая победа тяжело дается. Когда выходишь на поле, нет таких матчей, чтобы ты вышел и там не задумываясь обыграл кого-то. Каждая игра это настрой боевой и цель победить команду. Ну, ви коли на поле виходите, ви що відчуваєте? Ви стаєте таким одним великим м'язом, який думає тільки про перемогу. Чи це реально ціла купа різних думок, різних ходів, які треба виконувати, які треба придумувати? як це у вас? Ну, звісно, у нас є своя тактика на ігру, яка планує і дає нам тренеру, установку на ігру, яку команда має виконати. І при цьому обіграти команду. Ціль – це виграти. І этой целью. Стремится к этой цели вся команда. Мы на поле 11 человек, это один коллектив, который думает одинаково. Но вот вы на поле, как то есть стоите каким-то не знаю, жестким, зибраннейшим, сконцентрованнейшим. Ну, куда выходишь на, на поле, конечно, ты сконцентрирован, стаешь более злым к сопернику. Поэтому очень большая, ну, стараешься на себя настроить, агрессивно выходить и добиваться результата. Конечно, меняется человек. Когда ты смотришь со стороны, ты другой. Когда ты выходишь на поле, совсем все, ты отключаешься от всего. Концентрация идет только на игре. Вымогает душа, там, не знаю, выходить чаще на поле, играть каждый день, а не через... Конечно, конечно, это все пробуждает на занятия футболом, на победы, потому что мы играем, футболисты, все не только для себя, для своей семьи, мы играем еще и для людей, которые приходят. И когда ты видишь, что люди получают от этого удовольствие, футболист вдвойне больше получает удовольствие, чем играть при пустых трибунах, скажем так. Но вы бываете поразкой. Поразкой складно принимать? Конечно, тяжело, когда ты полностью отдаешься на поле и проигрываешь. Это тяжело понимать. Но если есть люди, которые, ну, те же ультрас или болельщики, которые поддерживают тебя, не забрасывают шапками, там, бросают что ты там такой плохой, секой, а наоборот поддерживают ребята и говорят, что ничего страшного, не расстарайтесь, будет следующая игра надо ее побеждать, за эту игру надо забыть. Тогда это все быстро проходит. Говорим сейчас про життя на поле. А життя же поза тоже у вас есть? Чи от футбол это так постоянно, скрізь, всюди и завжди? Да почему? Футбол футболом есть... Помимо футбола, это моя семья. Стараюсь много по возможности уделять внимание семье, детям. Вот та жизнь, которая помимо футбола. Посещать, ходить в кино, там, играть в бильярд, там, ездить к родителям, потому что они здесь всем понемножку уделяют внимание. Ну а сейчас удается забыть про футбольное життя свое? Ну сейчас у нас в отпуск, стараюсь не думать об этом, потому что немножко нужно разгрузиться от этого все, забыть, прошел первый круг. Было много хорошего, было и плохого. Но это уже в прошлом, надо настраиваться и думать о том, что будет впереди. Что на сегодня уважаете своим наибольшим достижением? Самое большое мое достижение, как вот для мужчины, это моя семья. Это моя супруга, у меня и двое детей. Естественно, и футбол. Футбол, я футболом я занимаюсь, наверное, с четвертого класса, как бы всю жизнь. Играю там. И хочется добиваться больше. Мне предела у каждого футболиста если наступил предел, значит, надо заканчивать. Я думаю, что а у хорошего, ну, как бы у профессионала всегда есть что доказывать прежде прежде всего себе. Ви як думаєте, коли у вас цей предел наступить? Ще залишилось до нього пару рочків, щоб стати супровидним. Ну, бажання у мене є, конечно. Если бы не было желания, я как бы прекратил заниматься футболом. Я хочу, у меня есть желание, желание достичь большего, играть в тот же премьер-лиге и добиваться с Черкасским Днепром больших результатов. Как вы думаете, это то, что приносит вам счастье наибольше в жизни? Ну, я буду счастлив, если это все произойдет. программа «Відверто». З нами був футболіст Руслан Качер. Побачимось!